Днепропетровская область просувание россиян в липне месяце август, да? Не в липне, в липне. Июнь, июль. До конца июля, наверное. Будет на э, российских вопросах банка. Дневропетровский Ну, чтобы прям просувание, я не вижу пятерка. У них нет ресурса на такое сейчас. Угу. Первая карта от обстрелы, да. Дальше показывают быстро, быстро, быстро. Ну, допустим, смотрите, они могут зайти как вариант два, ну, как мы говорили, попоже каких-то два маленьких населенных пункта или один. Быстро и застрять. Ну или же как бы на окраину зайти. Uh -huh. Ну что, продвижение я не вижу. Uh, захит сбоку Никополя, с той зоны. Будут россияне заходить сбоку Никополя. Извините. Прорыв продвижения российских оккупантов сбоку Никополя. Прорыв продвижения сбоку Никополя. Да нет. Ну тут карта пассива падает у меня. А как, смотрите, они как, ну тут есть какая-то фишка, я не знаю, как может, как отвлекающий маневр что-то они могут двигаться в этом направлении. Да, вы не можете, они периодично то-то стеляют, то-то дергаешь. А поняли, да. как будто, э, но на самом деле, видите, карта пассива. Угу. Любасенки, закликаю всіх поставити лайк, підписатися на мій канал, на канал пані Олені. Обов'язково ваша підтримка надважлива нам. Полтава просить, я бачу, Ніна про Полтава по загрозам. Полтава, маска. Дрони. все Опасность, повторение опасной ситуации. Дети, медицинские учреждения, административные учреждения, желание оставить... Ракеты тоже опасность ракет. Желание оставить без света или же это газ, что-то, да, хранилище, либо чего-то там, хранилище, которое долго горит. Военные объекты. В планах. Ну, охота идет за военными... Ну, не, охота идет за предприятиями. Ты, Ваша, подывайся в области. Просяна. Следующая. Просяна. Оккупация. Просяна. Дибер-Петровская область. Оккупация. Просяна. двигаться могут в этом направлении движение, развилка, движение в этом направлении, да, тут идет прям движение, потом влюбленный, я так понимаю, что карта пассива, остановка. Угу. Господи, дай боженька, господи, будь Два слова про Рашку. Центробанк России запустил печатный станок на 15 триллионов рублей. Да, там, там экономи... есть сегодня дело расклад экономическая составляющая, ну там. Но цен нам якость допоможе в, в, в закончить войну, чи не? То что сейчас экономика России поможет Украине. Ну да, на это часть часть является, смотрите, бойка, да, часть да. того, что это поможет нам. якби одна із составляющих, яка правда допоможе. От дивіться, я як ти крути, вже пишуть, що патріот не буде. Ну, уряд Німеччини не підтвердив заяву Трампа про те, що перші поставки вже в дорозі. Це капець, звичайно, вони, знаєте, то мовчають, то нічого не дають, вже дали, а тут отмінили. Давайте потімсь відповідаєте. Ні, ну тут що-то я дивила, тут, понимаєте, тут, звичайно, результат-то він хороший. Тобто, може, бути нам не все надо, ну, буде буде патріот в Україні, давайте. Буде патріот в Україні. Видите, здесь хитрость в подаче информации. То есть, ну, не все нам надо знать. И как раз таки вот эта карта защиты у меня, мощной защиты. А, ну, патриоты там для защиты же вообще, да, для захиста. Ой, господи, боже. Зачем они мусорят эту тему? Дадут, не дадут. Писта. Вот действительно, еще в информационном пространстве. да. е, я надію що тільки буде все на благо І давайте подивимося Кривий Ріг Боже пишуть Кривий Ріг я бачу що є безпілотник на Кривий Ріг що Б... вже літя е, Ну, з самого ранку вже був, були атаки, але не знаю, вчора були, е, ні, сьогодні, Криво. але цікаво, що, чи буде далі. Кривий. Ну, то есть через какой-то промежуток времени, к сожалению, это промежуток времени маленький. И опасность идет для кривого рога. Идет. Опасность остается. То есть они, ну, поняли с периодичностью. Да. М Так, да, звісно, нехороша ситуація. Цікаво, вам знаєте, що ми так думали, що Уміром стане послом США, а стала Стефанішина. Ну, така молоденька дівчина. Мені цікаво, що вона вы... вже стала. Так, да, назначили. Зецький призначив Стефанішину спеціально. Вот Повноваженої президента. А, ні, Стефанішин призначили її спеціальний уповноважений президента з питань розвитку співробітництва з США. Тобто не послицею. Хотя, хоча, хотя хоча уже пишут, что она посол США. На Википедии написано посол США. А ну, Давайте посмотрим, каким як, як, она будет послом. Я только перед вами на прямом эфире отвечала про нее. Там, там у нее, как это сказать, шлейф за ней тянется. Ну, да, там какие-то скандалы с ее человеком, я так понимаю, я читал вчера. Ну, там не просто скандалы, там еще есть кое-что насколько, ну хорошо, насколько там по трем картам есть, насколько оно, как они все равно это все проверяют. Ну, конечно, не, я просто даже Америка, это же она мает добро, на это она мает погоды. ты конечно так не просто, она же там, она же вы же понимаете, они же там... Під лупой разглядают Да. Папу, маму, бабушек, дедушек. Конечно. А да. же, еще... Так, как ее там Стефанишина? Ольга. Оля Стефанишина. Станет. Как она? Посол? Да. Посол Украины в США. Есть, Посол Украины в США. Ничего не понимаю. Тут показаны какие-то ограниченные возможности. Вот то, что я сказала, есть, mm -hmm. есть какие-то тайны, которые скрываются. Цікаво. Таке там. у так. А як її Америка приймає? Як... Чи матиме вона контакт з, -з, з Трампом? Це ж для цього тільки міняють, щоб були контакти, щоб можна було щось якісь діла робити. Стіфаніше. Тому що оця Маркарова, кажуть, в неї взагалі не було доступу до до тіла. Тобто вона її ігнорували в Білому домі. Но она больше такое, помните, там что-то у них пошел скандал, когда там республиканцы-демократы перед да, самым Трампом, да, и вот да, это да. этим не понравилось сильно. Ну то есть все, и они уже и э, все, что они уже, и, и Зеленский подтвердил, что Оля Стефанишина станет послом Украины США. Прикол. Будет Оля Стефанишина послом, как это отношение? Как это? Спивпрац с Трампом? Стефанично. Да, ну, они же мали ее одобрить. Это же не просто так. Мы захотели, а они не мают одобрить. Что мне такое показывает? Ну, Погано, да? Непонятное, что честно. Вот, что прям сказали, да, Тобто це ще, може не рішено до кінця. Ну, так тоже може. Може бути. Може, кандидатуру просто їй пропонують, щоб вони подивилися, підлаштували, подивилися, або якийсь дорадчий орган, там радість. Праця з Трампом, жінка, якщо це жінка, І якщо це Трамп, да, от карта Трампа. Угу. То вона тут, я так розумію, що вона должна. Ну, це парадоксально, конечно. Внешне тоже соответствует чтобы было, поняли? Да. Внешне. Вот надо теперь подбирать, что нравится Трампу мне. Конечно. Ну, конечно. Потому что мы красиво, молодо, да? Как то кажется. ставьте лайк, добра, Тут, смотрите, тут внешность для Трампа играет ключевую роль, я бы сказала. Вот для Трампа это ключевая роль а все остальное потом. А для призначения, я понимаю, играет большую, ну, США, да, играет наоборот, mm -hmm. все, что там, в общем, А у пишет Татьяна, э, Стефанишина не дружит, не дружит с Свириденко, новым премьер-министром, поэтому мы и убрали. Вот так. посмотрите ну что, какие, какие у них стосунки, две карты. Стосунки Стефанишина и Свириденко. Не дружат девочки, да, Это и Стефанішина. Ну плохие, да, правда, плохие отношения. Uh -huh. Ну, Дима, ну надо назначать, я считаю, послами, особенно США. Это должны быть профессионалы большого дела. Какие прошли дипломатичную службу? Почему у нас, помните, вот эту суд у нас суд вот это Швейцарию отправили, Господи, я уже забыла это. Ого. Послом в Швейцарию лишь. Там да, там были какие-то такие предназначения, что просто ссорились. Ну, это вообще, понимаете. Ну, видите, любезненькие, у нас реально проблемы. У нас укажут, что у Калинина нет нормального посла в Китае. Норм... Была это да... плохо. Вот а все как раз-таки, вот это же а с Китаем послы, ну, мы же все даже... Это сказать... решают. Это, это не же понимаешь. все решают, да. А да. у нас, получается, назначают так, чтобы, э, как бы, э, вроде как наказание, а на самом деле отдых для них там. да. Ні, ну просто, ви просто виявляєте, є найбільші країни в світі. У нас не те, що туди назначають людей без дипломатичної служби. Ну, тобто, це люди, які ну, вони говорять з знаками, символами. Це ж такі, знаєте, суперперемовники. Да, так, це нас... ж дипломатія це дуже тонко... очень тонка. Очень много вирішається іменно на такому уровні. Да. Закладається фундамент. А потім уже, да, верхушка. Конечно. А у нас, получается, ну, у нас с дипломатами, честно, беда. Ну, давайте посмотрим. У нас с, дипломати... с дипломатическим корпусом в Украине беда, да? Беда. Беда. Правда, у нас беда. Видите, старший аркан повешен. Беда. Ну, потому что вы же понимаете, что назначают близких до тела, с кем дружить и не дружить, и все. Ну, так, видите. Отправить, да. как это сказать, как я сказала, на отдых. Ну Америка це не та країна, де відпочиває відпочивають. Да? Це якби вони відправили на Гондурас. Ну это, это ну слушайте, ну да. коротше, любесеньки, ми будемо вірити в краще Олени і робити такі ефіри. Будемо трошки продавати світло на різних людей.